Всем привет! Краткая видеоинструкция к печатной машине канцелярский Underwood. Underwood является самой известной печатной машинкой вообще. Это как Зингер среди печатных машинок. Underwood был разработан в конце 19 века американским конструктором Вагнером. И является первой машинкой так называемого рычажно-сегментного типа, в которой литерные рычаги с литерными колодками укреплены в особой полукруглой детали с прорезями, называемой сегмент. Эта система была признана самой лучшей, и в течение первых десятилетий 20 века все печатные машинки перешли к этой системе. Underwood послужил основой для большинства канцелярских машин начала 20 века, таких как Continental, Грома, Идеаль и другие. Underwood занимает важное место и в истории нашей страны. Он поставлялся к нам в больших количествах в дореволюционный период. Их было настолько много к нам поставлено, что до сих пор найти этот дореволюционный Underwood не такая уж и трудная задача. Далее, в 20-30-е годы он тоже поставлялся к нам официально из Америки через компанию Амторг. И, кажется, немного через Ленд-Лиз во время войны. И после войны Underwood уже переживает не лучшие времена, наблюдается его состояние упадка. И в 50-е годы компания была куплена, если не ошибаюсь, компанией Olivetti итальянской. Рассмотрим основные функции машинки. Машина устроена довольно-таки просто. Установка бумаги. Прикладываем лист на щиток каретки и прокручиваем вал от себя. Прижимаем бумагу планкой. Перемещаем каретку в начало строки и можно печатать. Два полюстновителя находятся в передней части машинки. Левый находится справа, правый слева. На клавиатуре находятся все символьные клавиши, две клавиши верхнего регистра. При нажатии на любую клавишу регистра полукаретка приподнимается на строго определенную высоту и по валу ударяет верхний символ литерной колодки. Клавиша обратного хода находится слева вверху клавиатуры. При этой клавише каретка делает один шаг в сторону начала строки. Клавиша замка верхнего регистра фиксирует полукаретку в положении верхнего регистра, что удобно при написании заголовков либо материала из цифр. Все цифры находятся в верхнем регистре. В циферном ряду нет цифр 3 и 0, они передаются буквами Z и O в верхнем регистре. Селектор цвета, тоже такой прикольно необычный здесь, в виде такой качалки. Значит, качалка влево — это обычный режим. Литера ударяет по верхней половине ленты. Лентоводитель приподнимается лишь наполовину. Красный цвет. Литера ударяет по нижней половине ленты. Уже тогда появились двухцветные ленты. Они сейчас выпускаются, но достать их в России довольно-таки сложно. Их можно на Алиэкспрессе заказать. И рычаг вот здесь сзади — это холостой ход. Он ставит эту качалку в среднее положение, и лентоводитель не поднимается.
На каретке находится интервальный рычаг. С помощью интервального рычага переходим на следующую строку одним движением. Рычаг свободного хода каретки двойной. Слева он находится здесь, справа здесь. Этот рычаг приподнимает зубчатую рейку так, что каретку можно свободно двигать. Селектор интервалов межстрочных трехпозиционный, цифры 1, 2, 3. При минимальном интервале вал делает один шаг. Получается наиболее плотная ткань текста. Здесь еще используется старого типа зубчатое колесо с более крупными зубцами. А в более поздних машинках при минимальном интервале вал делает 2 шага. И соответственно здесь при цифре 2 вал делает 2 шага, при цифре 3 3 шага. Рычаг за левой ручкой вала — это свободное вращение вала. Перемещаем его к себе, и вал можно свободно вращать. Также эта функция дублируется, если кнопку на левой ручке вала выдвинуть. Справа находится рычаг освобождения бумаги. Здесь он уже не работает, потому что деталь износилась. Перемещаем его к себе, и бумагу можно вытащить. На этом, собственно, все основные функции машинки. Машина была отреставрирована на заказ. По желанию клиента я не стал ее подкрашивать. То есть вот такая она немного потертая спереди. Клавиша пробила сделана из дерева, и вот в этом месте протерта. То есть ее постоянно вот в этом месте нажимали. Машинка довольно приятная в печати. Для своего времени, на начало 20 века, это была, безусловно, лучшая машинка. И она быстро завоевала популярность. Ее главным конкурентом был в свое время Ремингтон, но даже спустя 10 лет после начала ее выпуска у Ремингтона была так называемая невидимая система печати, то есть литера ударялась снизу по валу. Здесь была такая планка с валом, ее нужно было приподнимать и смотреть снизу вот на текст. И, кстати, такой Ремингтон был у Льва Николаевича Толстого в последние годы его жизни. В нашей стране также первая печатная машинка была выпущена в конце 20-х годов. Машина называлась Янолив, и она тоже являлась копией Ундервуда. Также была машина Башкирия, выходившая в Уфе, тоже копия Ундервуда. Машина Прогресс, продолжение Янолифа, тоже частично копия Ундервуда. Как правильно печатать? Машина в печати довольно приятная. Удар по клавише должен быть легким и четким. В советское время здесь был поставлен новый шрифт с маркировкой R22. Шрифт довольно красивый, строка ровная. Вполне возможно, что это и заводская пайка. То есть, возможно, что рычаги были сняты с Прогресса или Башкирии. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.